Друзья, всем привет! Меня зовут Чернядев Александр. Я являюсь основателем брендов Maggio, Golden Smoker и Amber Body. Мы объединили все бренды в один аккаунт мастерской инноваций А. Чернядев. Все самое интересное будет в нем. Под этим видео будет ссылка на новый аккаунт. Рецепты, техподдержка, консультации, покупка нового оборудования и многое-многое другое. Все тут, мы всегда на связи. Подписывайтесь, подписывайтесь. Делай сыр давай.